about pastoral care. Мы поговорим о пасторской опеке. As believers, this is a very important subject. Для верующих это очень важная тема. One that is very often ignored. И часто эта тема игнорируется. Or not taken enough, given enough attention. Или ей не уделяется достаточное внимание. Now, my first question would maybe be, what do you consider to be pastoral care? Первый мой вопрос к вам это, что вы считаете пасторской опекой? Anybody? Есть мнение? Any ideas? Есть идеи? Very difficult question. Yeah. But it's that's the question is so that you will wake up to the idea, okay, yeah, what is pastoral care? Я говорю, вопрос сложный. Он говорит, да, потому что нужно нам понять самим и задаться вопросом, что же такое пасторская опека. If we're going to talk about it, then it we need to understand what it is. Если мы собираемся говорить об этом, мы должны понимать, что это. And what it is not. И что не является пасторской опекой. Both are quite important. И то, и другое очень важно. Pastoral care is sometimes also known as pastoral counseling. Пасторская опека также известна как пасторский совет или консультирование. Now both of these terms, please turn off all mobile phones. Отключите свои мобильные телефоны, пожалуйста, и звуки. Pastoral counseling. Пасторская консультирование. It is very important if you're going to be involved in any form of ministry. Это очень важно, если вы будете, особенно если вы будете участвовать в любом служении. That you at least have a minimal understanding of what pastoral counseling or pastoral care involves. У вас должно быть хотя бы минимальное понимание о том, что включает в себя пасторская опека или пасторское консультирование. If we look at what the scripture teaches us about this, если мы посмотрим, что говорит нам об этом Писание, we will find that there are some very interesting insights which you can get from scripture. То мы можем увидеть разные интересные взгляды из Писания на эту тему. The first question that we face, of course, is it really necessary? Первый вопрос, с которым мы сталкиваемся, это важна ли пасторская опека? There are many groups of believers today who think you accept Yeshua in your heart, all your problems are solved, so you don't need any counseling anymore. Есть в христианской среде группы, которые считают, что если мы принимаем Иешуа Мессию, то все наши все проблемы решены, и нам больше не нужно никакое консультирование. And then if you do need some counseling, you have to go through the whole process of becoming a believer again. А если и нужно консультирование, то значит нужно снова стать верующим. Because a believer cannot have problems. Потому что у верующих проблем не бывает. Okay. Do we agree with that statement? Мы согласны с этим? To start with. А? No. No. I think if we look at our own personal lives, we suddenly realize, hey, I've got a hope, a big huge mountain of problems. Если мы посмотрим на наши жизни, то мы поймем, что у нас целые горы проблем иногда бывают. And I really need some help to solve them. И мы нуждаемся в помощи, чтобы разрешить эти проблемы. So let's take a look actually at what is going on. Давайте посмотрим. Рассмотрим тему. We need maybe to look in the first place at how scripture portrays humanity. Сначала нам нужно посмотреть на то, как Писание видит человечество. How Scripture sees us as human beings is vastly different from what the secular world sees. Взгляд Писания на нас, как на людей, значительно отличается от мирского взгляда на человечество. Even in the world, most counseling therapies start up with a theory about personality. Даже многие виды консультирования в миру, они начинаются с темы личности человека. Some of these names may not mean anything to you, but I think everybody knows who Sigmund Freud was. Может быть, вы не знакомы с трудами этих людей, но я думаю, что все знают, кто такой был Фрейд. Sigmund Freud. Yes. Yeah. Okay.
He had a whole theory about everything. Yeah. У него была своя теория. There was a man called Skinner. There was a man called Rogers. All of them were involved in therapies or ideas and theories about personality. Также Skinner и Rogers, они эти все люди, они занимались консультированием и терапией. Most of these start with the view that you come into the world as a blank piece of paper. И многие из подобных теорий говорят о том, что человек рождается как с чистого листа. Or that you are fundamentally pure. И что человек изначально является основательно чистым. But you turn bad because of your environment. Но превращается в плохого человека из-за окружающей среды. This is usually the excuse that is given. Это своего рода оправдание, которое when используется somebody людьми. Goes wrong, they say, oh, it was because he was brought up this way or that. Особенно way, or когда люди поступают неподобающим образом, всегда находится оправдание, что это из-за среды, в которую человек попал. So we're going to start with the biblical description of the human condition. Но мы начнем с библейского описания человечества. And it's extremely different. И оно значительно отличается от того, что говорит теория этого мира. And for some of us it may become a little scary. И для некоторых из нас это даже пугающе. But it will get exciting. Но затем вы увидите, насколько это завораживает. The Bible teaches about the need for pastoral care or pastoral counseling. Библия учит о пасторской, о нужде в пасторской опеке или пасторском консультировании. And why it is necessary. И говорит о том, почему оно важно. It starts in the Garden of Eden. И все начинается с Эдемского сада. God created humanity. Бог создал человечество. The first two people being Adam and his wife Eve. Первый человек это был Адам и Ева. I assume we all believe in creation. Ну, я надеюсь, мы все верим в творение, что Бог сотворил человека. Okay. In Matthew chapter 19, verses 3 to 6. Матфея 19:3-6. We have a confirmation story, if you like, about creation. Там своего рода подтверждающая история о творении. Matthew 19, verses 3 to 6. Some Purushim came and tried to trap him by asking, "Is it permitted for a man to divorce his wife on any ground whatsoever?" And he replied, "Haven't you read that at the beginning the Creator made them male and female, and that he said, 'For this reason a man should not leave his father and mother and be united with his wife, and two are to become one flesh. Thus they are no longer two, but one. So then no one should split apart what God has joined together.'" 3-6, right? 3-6. Пришли некоторые из Пуршим и пытались уловить его в словах, спрашивая, разрешено ли мужчине разводиться со своей женой по любому поводу. Он отвечал, разве вы не читали, что вначале Творец сотворил их мужчиной и женщиной? И что он сказал, поэтому мужчина должен оставить своего отца и мать и соединиться со своей женой, и двое станут одной плотью. Таким образом, уже не двое, но одно целое. Если так, то никто не должен разъединять то, что соединил Бог. Okay, here we have one of the first reasons why there is a need for counseling. Это одна из первых причин, почему мы нуждаемся в консультировании. The splitting of man and wife. Эта причина заключается в разводе или разделении между мужем и женой. Because we disobey what God has ordained. Из-за того, что мы не послушались того, что Бог нам предопределил. Or because we do not respect it. Или потом из-за того, что мы не уважали и не почитали то, что Бог нам then дал. Then things start to go wrong. Все начало идти по неправильному пути. This is true in marriage, but it's true in many other situations. Это правда для брака и также для любой другой ситуации. God gave His Word for very specific reasons to guide us and lead us in a right way to live. Бог дал нам свое слово для того, чтобы вести и чтобы мы жили в разных ситуациях. And for the moment that we disrespect that, и когда мы не почитаем это, that's when the problems begin. Тогда начинаются проблемы. Our creation.
was preceded by divine counsel within the Godhead. I got him moving. His brain is working. Our creation. Наше творение. Was preceded by divine counsel. Было осуществлено через божественный совет. Within the Godhead, the Trinity. Внутри триединства Бога. Genesis 1, verse 26. Бытие 1, 26. Then God said, let us make humankind in our image, in the likeness of ourselves, and let them rule over the fish in the sea, the birds in the air, the animals, and over all the earth, and over every crawling creature that crawls on the earth. И сказал Бог, создадим человека по образу нашему, по подобию нашему, и да владычествуют над рыбами морскими, над птицами небесными, и над скотом, и над всей землей, и над всеми гадами, пресмыкающимися по земле. So the Father and the Son came together, and they said, okay, we're going to make humankind. То есть Отец, Сын, они решили создать человечество. And together they decided how that would be formed. And how that should go. Вместе они решили, как оно будет сформировано и как оно будет развиваться. So God had a plan. То есть у Бога был план. God knew what he was doing when he started creation. Он знал, что он делает, когда он создал творение. Our neglect of that knowledge is what causes so many problems. И наше пренебрежение этим знанием приводит к многим проблемам. We are made differently from the creatures that God also made. Мы также отличаемся от других творений, которые Бог создал. That means we're different from animals and plants. Это значит, что мы отличаемся от животных и растений. There's one little point I want to make here, and I keep doing that when I read this text in Genesis 1:26. Я хочу отметить кое-что по поводу вот этого 26 стиха из первой главы. He said, "Let us make mankind in our image." Сказано, сотворим, создадим человека по образу нашему. And let them rule over the fish in the sea, the birds in the air, the animals, and over all the earth. И да владычествует над рыбами морскими, над птицами небесными, над скотом и над всей землей. But what did he not give humankind rule over? Над чем Бог не дал человеку править? Can anybody answer that question? Over the human. Over ourselves, yes. Над людьми, над собой. Yeah. We are not to rule over each other. Мы не должны править друг другом. That was never God's purpose. Это не было в Божьем плане. God had a very different purpose in mind. У Бога другая цель была. We are placed over creation. Мы поставлены над творением. And we are therefore in control of creation also. Поэтому мы контролируем творение. The original condition of humankind. Изначальное состояние человечества. We are in a state of untested holiness and probation. Заключается в том, что мы постоянно испытываем святость и вообще постоянно пробуем испытываем то, что нас окружает. Okay, I'm talking about the originals, okay? Adam and Eve. И я имею в виду в первую очередь Адам и Еву. There was no sin in them when they were created. Когда они были созданы, в них не было греха. That came later. Это произошло позже. Okay. They had a holy nature. У них была святая природа. And over time, the purpose of God was that that would be confirmed in them as they lived and as they walked on the earth. И Божий план заключался в том, чтобы это подтверждалось и пребывало с ними, когда они ходили по земле. And they had the freedom to choose good or evil. И у них была свобода выбирать добро или зло. And here is the surprise. И вот удивление. Humanity was good in the beginning, not evil. Человечество в начале было хорошим, то есть не имело греха, не имело зла. Genesis chapter 1 verse 31. God saw all that he had made and behold it was very good. Бытие 1:31. И видел Бог всё, что он создал, и вот хорошо весьма. Originally we were free from sin. Изначально мы были свободны от греха. Which is a terrible human condition.
Потому что греховность — это ужасное состояние человечества. It was a hostile invader and didn't belong there like germs and disease. Греховность, она была тем, что вторглась в бытие человека и стала как болезнь или зараза. Okay. We were created in the image of God. Мы были созданы по образу Божьему. And in Galatians chapter 3 verse 10. Галатам 3:10. Galatians. Yes. Колоссянам 3:10. Okay, Galatians 3 verse 10. And we have put on the new self, which is continually being renewed in fuller and fuller knowledge, closer and closer to the image of the Creator. И облеклись в новую суть, которая непрестанно обновляется все более полным познанием, все ближе приближаясь к образу своего Творца. Okay, the original condition then was one of purity. Изначальное состояние человечества заключалось в чистоте. And we all know why it went wrong. И мы все знаем, почему все пошло не так. But then we see also that God had a way of bringing us back into that condition. Мы также знаем, что Бог имел план для того, чтобы вернуть нас вновь в это состояние. That eventually Yeshua HaMashiach would come and there would be a possibility to go back into the original condition that God had. Что Иешуа Машиах все-таки придет, и человечество вернется в изначальное свое состояние. So, like God, we have dimensions, we have the dimensions of soul, emotions. Также, как и у Бога есть разные ипостаси, так и у нас есть эмоции, у нас есть душа, intellect, у нас есть интеллект, will, воля, personality, личность and conscience. И совесть. Okay, we're going through all of these things because we need to have an understanding if we are going to counsel. Нам нужно понимать эти вещи, особенно если мы будем вести консультацию. Maybe many of you will not become counselors. Возможно, многие из вас не станут консультантами. But as I said in the beginning, we all need to have a certain knowledge so that we understand what is the condition of man. Но как я вначале сказал, нам всем нужно знать и понимать, каково было изначальное состояние человечества. And also what are the remedies for that? Remedies? Remedies, yeah. What are the solutions? И каковы решения проблем? We have a moral dimension. У нас есть мораль. True knowledge and righteousness. У нас есть истинное познание и праведность. In Galatians 3, verse 9, Галатам 3, 9, 10. Never lie to one another, because you have stripped away the old self with its ways and have put on a new self, which is continually being renewed in fuller and fuller knowledge, closer and closer to the image of the Creator. Sorry, Colossians again. Galatians 3, yeah. 9 and 10. Colossians. Yeah. Galatians. Колоссянам 3, 9, 10. Никогда не лгите друг другу, потому что вы сняли с себя свою прежнюю суть с ее путями и облеклись в новую суть, которая непрестанно обновляется, все более полным познанием, все ближе приближаясь к образу своего Творца. We also possess a spiritual dimension. Также мы имеем дух. John 4, 24. Иоанна 4:24. God is spirit, and worshippers must worship him in spiritually and true, in spirit and in truth. Sorry. Господь есть дух, и поклоняющиеся ему должны поклоняться в духе и истине. Okay, so we have these dimensions within us. То есть у нас есть эти сферы в нас. But we also have an immortal dimension. Но также у нас есть бессмертные сферы. Our existence extends into eternity. Наше бытие, оно вечно. And finally, we have a body that will someday be glorified after the manner of Christ's resurrected body. Мы будем в будущем иметь славное тело, которое будет воскрешенным, так же, как и тело Иешуа Мессии. In Titus 1, verse 2, we read. Тит 1:2.
These promises, which are based on the certain hope of eternal life, God, who does not lie, promised that life before the beginning of time. Sorry, what verse? Titus 1:2. And? Yeah, which are based on the certain hope of eternal life. God, who does not lie, promised that life before the beginning of time. No, we have a different. Let me just check. We do a double check here. I said Titus 1 verse 2, didn't I? Yeah. Titus. Sorry. I have maybe different translation. Okay. В надежде вечной жизни, которую обещал неизменный в слове Бог прежде вековых времен. Yeah, because I have maybe different translation. Verse is different. Maybe your translation is wrong. I have this Stern's translation. Stern. Well, that's the one I just used. Yeah. Okay. Sorry. Okay. Anyway, we see very clearly that there is a promise of eternal life. Мы видим, что есть обещание вечной жизни. In 2 Corinthians 3:18 we get a similar. 2 Коринфянам 3 3 глава похожий стих. But we all with open face beholding as in a glass the glory of the Lord are changed into the same image from glory to glory even as by the Spirit of the Lord. 2 Corinthians 3:18. 3:18. Итак, все мы с непокрытыми лицами видим, словно в зеркале, славу Господа и преображаемся в Его образ от одной степени славы к следующей посредством Адоная и Духа. So if we are going into eternal life, итак, если мы стремимся к жизни вечной, then we will need this process to get us to the stage where we can pass into that. Тогда нам нужен этот процесс, когда благодаря которому мы действительно войдем в эту жизнь вечную. Okay, sometimes we can ask the question, why in the world did God create us in the first place? Иногда мы задаемся таким вопросом, почему Бог все же сотворил нас? Okay. This is a question frequently asked when you're in Christian when you're in counseling, being used in counseling. Этот вопрос особенно часто задается во время консультирования. Okay, why did God make me like this? Почему Бог сотворил меня именно таким или такой? That's very often a question you get. Очень часто люди задают этот вопрос. Okay, what does scripture teach us? О чем учит нас Писание? In Genesis 1:28. Бытие 1:28. God blessed them, God said to them, be fruitful, multiply, fill the earth and subdue it, rule over the fish of the sea and the birds of the air and every living creature. И благословил их Бог, и сказал им Бог, плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю, и овладейте ею, и владычествуйте над рыбами морскими и над птицами небесными. Бог хотел, чтобы мы использовали то понимание, которое Он нам дал. God also wanted us to be to be moral beings. Бог также хотел, чтобы мы имели мораль. And He gave us the opportunity to, or continues to give us the opportunity to make those choices. И Он дал нам возможность и продолжает давать нам возможность сделать правильный выбор. So God in Genesis 2:16, God says, God gave the person this order: you may freely eat from every tree in the garden. Бытие 2:16. И заповедал Господь Бог человеку, сказав: от всякого дерева сада ты можешь есть. So He could make moral choices. Это было дано для того, чтобы человек принимал моральные решения. Мы каждый день сталкиваемся с подобным выбором. Каков моральный выбор? И каков выбор этого мира? И в зависимости от того, какой выбор мы делаем, мы получаем... Мы действуем в Божьем мире. God created us also so that He would love us, but that we would also love Him. Бог сотворил нас, чтобы любить нас, но также чтобы и мы любили Его. And that we would have a fellowship with Him. Чтобы мы имели общение с Ним. Genesis chapter 3, verses 8 to 9. Бытие 3, 8-9. They heard the voice of Adonai
God walking in the garden at the time of the evening breeze. So the man and his wife hid themselves from the presence of Adonai among the trees in the garden. И услышали голос Господа Бога, ходящего в саду в прохладе дня, и спрятался Адам и жена его от Господа Бога среди деревьев сада. God's desire was to have a relationship with humankind. Божье желание иметь отношения с человечеством. Now that relationship was broken. И эти отношения были разрушены. But this was the original. Но так было изначально. So that we would do that. Чтобы мы пребывали в отношениях с ним. Even after we'd done that, God said, "Where are you?" Даже после того, как мы совершили так, Бог спросил, где вы? I think God is sometimes asking that question still today. Я думаю, что сегодня Бог все еще задает этот вопрос. Where are you? Где вы? Why aren't you with me? Почему вы не со мной? Why aren't you walking with me? Почему вы не ходите со мной? Why aren't you living with me? Почему вы не живете со мной? Because I want to walk with you. Потому что я хочу ходить с вами. It was also so that we would work for and serve him. Мы также созданы были для того, чтобы служить ему. Okay, the intention of God was that he would work together with us so that we could achieve things. Его намерение было в том, чтобы мы взаимодействовали с ним, чтобы он мог достигать нас. So originally man was created good. Поэтому изначально человек okay. был сотворен чистым и хорошим. But it went wrong. Но что-то пошло не так. Evil happened in the Garden of Eden. Зло проникло в Эдемский сад. Paradise was lost. Рай был утрачен. And sin entered the world through Adam and Eve. И грех вошел в мир через Адама и Еву. Initiated by the temptation of Satan. И который был инициирован искушением сатаны. So, the biblical view библейский взгляд is that God created things in the beginning good. Говорит о том, что вначале Бог сотворил все хорошо. God saw everything that they had done and it was good. Он посмотрел на то, что он сотворил, и все было хорошо. In Romans 5:12, Римлянам 5:12. We read the following. Мы читаем следующее. This is the result of what happened. Это результат того, что произошло. Here is how it works, it says. It was through one individual that sin entered into the world, and through sin, death. And in this way, death passed through to the whole human race, insomuch as everyone had sinned. Вот как это происходит. Через одного грех вошел в мир, а через грех смерть. И таким образом смерть перешла ко всему человечеству, поскольку все согрешили. And this is where you get that idea of inherited sin. Отсюда, на основании этих стихов появилась идея о первородном грехе, который наследует каждый человек. Okay, in 2 Corinthians 11, 2 Коринфянам 11, 3. I fear that somehow your minds may be seduced away from simple and pure devotion to the Messiah, just as Eve was deceived by the serpent and his craftiness. Я опасаюсь, как бы разум ваш не уклонился от простой и чистой преданности Мессии, подобно тому, как Хава была обманута коварством змея. So God is saying actually that this will be a continuing process. Бог говорит, что это продолжающийся процесс. These two people lived in a perfect environment and were without sin. Эти двое людей, они жили в идеальной среде, без греха. Or without a sin nature. Без природы греха. They were creative. Они были творческими людьми. Brilliant. Они были безупречны. And they had unhindered fellowship with God. И у них были беспрепятственные отношения с Богом. God had told them not to eat of one tree in the whole garden. Бог попросил их не есть лишь от одного дерева в саду. And I still ask myself sometimes the question, how on earth is it possible that they still ate of that tree? И я иногда задаюсь вопросом, как же возможно, что они все-таки взяли и съели от этого дерева?
all that problem would have been solved. Не было бы никаких проблем. In Genesis 2:17, Satan tempted and deceived Eve. Бытие 2:17, сатана искусил Еву. Causing her to doubt both the good character and the work of God. Causing her to doubt заставив ее усомниться в характере Бога и его работе. And this is one of the first places what you come across when you're dealing with people with different issues and problems. Это, можно сказать, одна из основополагающих вещей, когда вы сталкиваетесь с консультированием людей, у которых есть определенные проблемы. Relationship with God has been broken. Проблема в том, что отношения с Богом у этих людей разрушены. And most of the time that relationship is broken through doubt. И чаще всего эти отношения разрушены из-за сомнения. And not believing that God is good. И из-за неверия в то, что Бог добр. And that God in his character is wanting the very best for us. И что Бог сам по своей сути желает им самого лучшего. Biblically, in counseling, or biblical counseling requires that we seriously consider the satanic nature of deception. Библейское консультирование подразумевает, что мы серьезно относимся к сатанинской природе обмана. Hiding and avoiding the truth. Которая всячески скрывает и прячет истину. This is one of the biggest difference between counseling as a believer and counseling as a secular person. В этом кардинальная разница в консультировании верующих и в консультировании мирских консультантов. A secular counselor will never consider the idea that Satan could be involved or some form of evil. Мирской консультант, он никогда не будет задаваться вопросом или понимать, что в проблеме человека присутствует обман сатаны. And I believe that this is the reason why many people are in counseling for years and years and years and even get put into mental institutions. Я считаю, что именно по этой причине многие люди проходят годы и годы консультирования и даже отправляются в психиатрические лечебницы. Because there is no consideration that the fact that there could be something else involved than circumstances or the way people were educated or grew up. Потому что консультанты просто не понимают, что кроме среды, в которой попал человек, образования или еще каких-то внешних проблем, есть и другие более глубокие. Scripture tells us in 2 Corinthians 11, 2 Corinthians 11, 2 Corinthians 11, verses 13 to 15, с 13 по 15 стих. The fact is that such men are pseudo-emissaries. They tell lies about their work, masquerade as emissaries of the Messiah. There is nothing surprising in that, for the adversary himself masquerades as an angel of light. So it's no great thing for its workers to masquerade as servants of righteousness. На самом деле, подобные люди — лжепосланники. Они лгут о своей работе и выдают себя за посланников Мессии. В этом нет ничего удивительного, поскольку и сам противник выдает себя за ангела света. Что же в этом такого, если его служители выдают себя за служителей праведности? Satan is constantly busy trying to deceive people. Сатана постоянно пытается обмануть людей. And this is part of what you need to understand if you want to be involved in counseling. Это часть понимания, которая касается консультирования. There are many good things that we can learn from secular counseling. Мы можем многим хорошим вещам научиться от мирских консультантов. But we need to understand that there is always the possibility of this element being involved. Но нам всегда нужно помнить о возможности участия этого элемента. And it disturbs me when I meet so-called Christian counselors who will
who also deny the fact that Satan could possibly be involved. И меня беспокоит, когда я встречаю христианских консультантов, которые отвергают также возможность вмешательства сатаны. We need to keep that in mind. Нам нужно помнить об этом. When trouble overtakes us, когда проблемы охватывают нас, we hide from God, мы скрываемся от Бога, we deny our personal responsibility, мы отвергаем нашу личную ответственность, and we blame others. И мы обвиняем других. This is usually the course of events. Это часто такой ход событий. So when you're involved in talking with people, you need to get to the very core of the problem and the issue. Когда вы общаетесь с людьми, вам необходимо коснуться самой сердцевины проблемы. Okay. Most people, when you start talking to them, многие люди, когда вы начинаете с ними говорить, all kinds of symptoms, они будут предлагать вам разные симптомы, проблемы. But they won't tell you the core reason. Но они не скажут саму суть. It's a little bit like someone going to the doctor. You will tell him all your symptoms. И это похоже, как если человек идет к доктору. And then he will actually have to decide what is the real problem. И рассказывает о своих симптомах, а доктор уже сам будет решать, какая настоящая проблема. You may have a headache. У вас может быть, например, головная боль. But that could mean that there is something more seriously wrong. Но также может быть, что что-то более серьезное. Like a year and a half ago. Как полтора года назад. I got a very serious headache. У меня была очень сильная боль головная. И я вызвал врача. И доктор мне сказал, что тебе нужно в больницу, потому что головная боль — это не причина. You have a brain hemorrhage. У тебя инсульт или кровоизлияние. So that was the real reason, the headache was a symptom. И головная боль была симптомом. And so we need also to move through the symptoms when we are talking with people. We need to move through the symptoms. Мы должны отбросить все эти симптомы, когда мы общаемся с людьми. Точнее, мы должны дойти до сути проблемы, учитывая симптомы. Okay, let me just take a quick look here. Because we need to take a break. Okay, we'll take a break at this point. And then I'll continue. Yeah? Okay, the nature of humanity changed. Природа человечества изменилась. Okay, we had the situation by creation, but now we have the situation which we live in today. Сначала у нас была определенная ситуация, которая подходила в период сотворения Богом человечества, но теперь есть другая обстановка, в которой мы живем. Мы все еще сотворены по образу Божьему. Но этот образ, он стал искаженным. Мы стали грешниками с грешной природой. Псалом 55 стих. Псалом 55 стих. Sorry, just a second. Значит, там, где весь беззаконие родился, я в грехе зачала меня мать моя. Наше естество, оно было искажено. Мы утратили возможность угождать Богу сами по себе. 1 Коринфянам 2:14. Душевный человек не принимает того, что происходит от Божьего Духа. Для него это бессмыслица. Более того, он не способен уловить смысл духовного, так как оценку духовному можно дать только посредством Духа. Римлянам 3,
с 10 по 18 стих. Как говорит об этом Танах, нет ни одного праведного, ни одного никто не разумеет, никто не ищет Бога, и все отвернулись и в это мгновение стали бесполезными. Нет ни одного, кто знает доброту, ни одного. Их глотки — открытые могилы, языками вводят в заблуждение, змеиный яд под губами их. Их уста полны проклятий и горечи, их ноги торопятся пролить кровь. На путях их разрушения и муки, и путь шалома неизвестен им, нет страха Божьего перед очами их. Напоминаю, мы сейчас говорим о том, об основах, для чего нужна пастырская опека или пастырское консультирование. Потому что если мы не поймем, для чего это нужно, мы не сможем помочь людям. Поэтому будьте со мной, и очень важно, чтобы мы имели правильное основание. Мы говорим о библейских основаниях, о библейских основах, на которых мы можем строить наше консультирование. Итак, сердце человека стало центром злых мыслей. И это зло обретает разные формы. Например, воровство, убийство, прелюбодеяние, греховность, жадность, обман. Сплетни, гордость, ложь. Ишуа сказал. Марка 7, Ишуа сказал. С 20 по 23 стих. То, что выходит из человека, продолжал он, вот что делает его нечистым, потому что изнутри, из человеческого сердца, исходят злые мысли, половая безнравственность, воровство, убийство, супружеская неверность, жадность, злоба, обман, непристойность, зависть, клевета, тщеславие, глупость. Все это зло исходит изнутри и делает человека нечистым. Это темная сторона человечества. И нам нужно понимать, что есть вот эта темная сторона. Но есть также и надежда для человечества. Писание учит нас, что есть возможность освободиться от этих вещей. Для нас, как верующих, Бог восстанавливает тот образ, который исказился во время падения. Господь преображает нас в образ Мессии. 2 Коринфянам 3, 18. Итак, все мы с непокрытыми лицами видим, словно в зеркале славу Господа, и преображаемся в Его образ от одной степени славы к следующей посредством Мадоная Духа. Okay. Now,
Одна из вещей, которую важно помнить во время консультирования, что если приходят к вам люди на консультирование, которые не являются верующими, то первый шаг это убедиться, что они стали верующими. Потому что если они не станут верующими, вы не сможете им помочь. Или, по крайней мере, вы не особо им поможете. Потому что когда мы входим в отношения с Иешуа Мессией, этот процесс начинается. Мы изменяемся духом. В теологии это называется прогрессирующее освящение или прогрессивное. Когда мы становимся верующими, Бог нам дает новую природу. Он поселяется в нас, и Он наделяет нас силой. Римлянам 8:9. Вы же отождествляете себя не со своим старым естеством, а с Духом, если только Дух Божий обитает в вас, так как всякий, не имеющий Духа Мессии, не принадлежит Мессии. С другой стороны, на основании этого стиха появляется теория о том, что если человек становится верующим, то он больше не имеет проблем ни с грехом, ни вообще каких-либо проблем. Однако люди, которые являются сторонниками этой идеи, они упускают один момент, который говорит текст. Здесь говорится, что вы больше не контролируетесь старым естеством или не отождествляете себя, а с духом отождествляете себя. И это суть верующих людей. Потому что дальше он говорит, если только Дух Божий обитает в вас, тогда все имеет смысл. Потому что Павел также говорит и противоположное, что всякий, не имеющий Духа Мессии, не принадлежит Мессии. То есть ключевым моментом для верующих является то, контролируемы ли они старым естеством или нет. Используя в основном Библию и послушание, мы можем обрести силу, энергию и измениться. И здесь, естественно, очень важно библейское консультирование. Мы становимся частью Божьего великого плана. И все движимо Духом, все движимо Духом, который запускает процесс восстановления. Когда вы занимаетесь консультированием, то смысл в том, чтобы принести восстановление в той форме, которая необходима. Иногда это восстановление отношений с Иешуа, с Отцом. Но также иногда это восстановление отношений между верующими. Я считаю, что это огромная трагедия, It is a tragedy.
I don't understand. If we are living within the Spirit. Ah, yeah, you mean. I see. И я считаю, что по сути это своего рода трагедия, когда мы, как верующие, должны проходить консультирование, чтобы понять, что нам нужно восстанавливать отношения с другими верующими. Нам нужно помнить, что как верующие мы должны быть в тесных и хороших отношениях друг с другом. Мы можем использовать этот процесс трансформации. И мы становимся частью этого процесса восстановления. Матфея 28, 18-20 стих. Когда они увидели его, пали ниц перед ним, но некоторые колебались. Иешуа подошел и поговорил с ними. Он сказал: «Вся власть на небе и на земле предана мне. Поэтому идите и делайте тальмидим из людей во всех народах, погружая их в сущность Отца, Сына и Руаха Кодеш, уча их исполнять все, что я заповедал вам. И помните, я всегда буду с вами, да, до конца века». Я хочу кое-что в переводе посмотреть, проверить. Sorry. I've just read the same translation as you used. Actually the same. Huh? Actually the same, except the names, like Ruach HaKodesh. Yes, no, but what does it say about baptizing them in the... Father, Son, and the Holy Spirit. Yeah. But in this translation is in the personality, or... Yes, that's correct translation, that's why I wanted to check. In the entity, right? Or, yeah. И Роджер говорит, что правильный перевод здесь не погружая их во имя Отца и Сына и Святого Духа, а как я прочитал, в сущность Отца, Сына и Святого Духа. То есть получается, что, опять же, это не просто крещение во имя, это крещение в реальность, это крещение в ежедневное переживание и познание Бога. Многие проблемы решаются, когда люди понимают, что отношения с Богом должны стать реальностью ежедневной. Если люди к этому не стремятся, то, конечно, появятся многие проблемы. Okay,
Колоссянам 1, 28-29. Мы со своей стороны, провозглашая о нем, предостерегаем, смело наставляем каждого со всякой мудростью, чтобы представить каждого человека как достигшего цели в единстве с Мессией. Именно для этого я усердно тружусь, направляя на это все свои силы, которые он во мне столь могущественно пробуждает. Здесь описаны определенные элементы, которые включают в себя консультирование. Консультирование подразумевает, естественно, определенные провозглашения, в первую очередь провозглашение Иешуа как Мессии и господство Отца. Также консультирование включает в себя предупреждение, когда люди идут по неправильному пути. Также во время консультирования мы должны иметь возможность противопоставить истину. И обличить человека, потому что некоторые люди, они боятся как бы обличать людей или являть им истину в ответ на их какие-то понимания. Если вам не удастся этого, то вы не сможете провести хорошее консультирование. Или вы не сможете правильно опекать человека. Если вы хотите просто сглаживать проблемы или сглаживать углы, или только утешать человека, то тогда у вас не получится. Вам также нужно иметь возможность учить, чтобы помочь людям понять, как им нужно расти. И что им нужно сделать, чтобы выйти из их проблем. Если мы сами имеем хорошую связь с Отцом, тогда мы не будем сомневаться, можем ли мы делать это или нет. Как и в любой вещи, есть часть, которой мы учимся. Но в служении и того, что касается служения, важным элементом является помазание Святого Духа. Это вопросы. С которыми мы сталкиваемся. Филиппийцам 4:13. Я все могу совершить при помощи того, кто дает мне силу. И этот стих, он важен как минимум в двух вещах. Что если нам нужна сила, мы знаем, откуда ее получить. И этот текст четко говорит, что источником моей силы являются мои отношения с Иешуа. Если мои отношения с Иешуа не в порядке, мне не будет хватать силы, и ничего не произойдет. Если мои отношения с ним хорошие, then there is nothing that is impossible, that's what it tells this text.
тогда не будет ничего невозможного для меня, и об этом говорит этот текст. Нам нужно и то, и другое. Потому что идет, за нашей жизнью идет война. И эта война, она только усиливается. И она препятствует восстановлению, которое должно произойти. Нам нужно также помнить, что мировая система этого мира, она также противостоит нам. Если вы занимались или занимаетесь консультированием или опекой, очень часто вы будете подвергаться критике со стороны мира. Вам будут говорить, что вы не видите реальность вещей. Или вы всегда обвиняете дьявола во всех проблемах. Нам нужно понимать, что мир не думает так, как мы думаем. И это нормальная ситуация. Иоанна 15:18-19. Если мир ненавидит вас, вспомните, что сначала он возненавидел меня. Если бы вы принадлежали миру, мир любил бы то, что принадлежит ему. Но так как вы не принадлежите миру, ведь я отобрал вас у мира. Мир ненавидит вас. Мир, он возвышает зло в самый высокий ранг. Иоанна 3, 19-20 стих. Вот в чем заключается осуждение. Свет пришел в мир, но люди полюбили тьму, а не свет. Почему? Потому что их дела злы. Так как всякий, творящий зло, ненавидит свет и избегает его, чтобы не обнаружились его дела. Множество вещей будет действовать против нас. И чем глубже мы будем входить в это понимание, тем больше мы будем видеть, что наши действия совершенно отличаются и должны отличаться от мирских. Говоря о том, что Библия учит нас в плане консультирования и опеки, мы видим, что есть счастливый конец. В окончательной истории человечества верующие христиане, они обретают спасение. Sorry. Они получают прощение через Иешуа. Они отправятся на небеса. И в какой-то момент мы получим наши воскресшие тела. И это надежда. И это надежда, которую мы также можем давать другим людям. Tito 2:13. Sorry, I need to use another translation for Titus because it's something different. Tito 2:13.
Пока ожидаем того благословенного дня, на который надеемся, когда снова появится во всей славе своей наш великий Бог и Спаситель Иисус Христос. С одной стороны, ну, это определенная проблема или неудача, что мы до сих пор должны говорить об этих вещах. Что мы сталкиваемся со многими сложными и вопросами в наши дни. Что мы сталкиваемся с проблемами и борьбой в этой жизни. С психологическими проблемами, проблемами взаимоотношений. Мы очень часто говорим об ученичестве. Как способ, который обеспечивает нам рост как верующих людей. Но я верю, что есть очень важное место сегодня для пасторской опеки в теле верующих, но также и вне его. И эти вопросы, они должны решаться. То, что мы сейчас увидели, дает нам основание. Оно говорит нам о том, с чем мы сталкиваемся. И почему это так важно. Как мы уже увидели, что пасторская опека и пасторское консультирование, оно имеет определенное призвание, определенное видение. И оно отличается от того, что видно, что мы видим в этом мире. В мире существует очень много способов психотерапии, которые рекламируются. Есть среди них встречаются схожие и кардинально отличающиеся подходы. Но все они стремятся к тому, чтобы исправить проблемы людей. Но я, как я уже сказал раньше, я верю, что мы можем получить огромную пользу в этом плане из Библии. Потому что очень много проблем и вопросов обсуждается непосредственно в Библии. Давайте сейчас посмотрим на ту информацию, которую мы можем найти в Библии. И, может быть, мы сделаем вывод о том, как мы можем это применять в этом мире. И некоторые вопросы будут больше техническими, и поэтому необходимо будет терпение для этого. Притчи — это книга, в которой сплошь и рядом встречается совет. У нас будет время для вопросов, но сейчас пока продолжим. Книга притчи, она дает нам образ правильного, правильной жизни в Боге. Один из переводов
слово на иврите, которое переводится как притчи, говорит о том, что это книга сравнения. And it came to mean a wise pronouncement of morality. И призвание этой книги провозгласить торжество морали. Okay. This concept is captured in Proverbs 24, verse 6. Эта концепция описана в притчах 24:6. Okay. There it says, Yeshua, Messiah. That's the wrong one. In Proverbs 24, verse 6, for by wise guidance you will wage war, and in an abundance of counselors there is victory. Ибо обдуманно будешь вести войну свою и помощь в силе советника. Okay, there are two things here. Здесь две важные вещи. We need wise guidance. Нам нужно мудрое водительство. Now, where can we find that the best? И где мы можем его найти самое лучшее? In scripture itself. В самом Писании. But also, но также it goes on to say, in an abundance of counselors there is victory. Сказано, что помощь в силе советника. We will sometimes need to work together. То есть нам нужно сотрудничать вместе. To really see that victory in someone's life. Чтобы видеть победу в жизнях других людей. Because we all have a different perspective. Потому что у нас у каждого разные взгляды. And each one of us has gone through different situations in our life. Каждый из нас проходит разные ситуации в жизни. And so through that, as we put those things together, we can come to a much better advice or a much better solution. И когда мы сотрудничаем, мы можем прийти к лучшему решению, лучшему результату. In Isaiah chapter 9 verse 6, Yeshua as Messiah was designated as Wonderful Counselor, Mighty God. Isaiah 9 verse 6. Исайя 9, 6 стих. Can you repeat again, please? Yeshua, as Messiah, was designated as Wonderful Counselor, Mighty God. Yeshua, Мессия, он был предопределен как Бог крепкий и как советник вечный. Paul expanded on this in Galatians 2, verse 3. Галатам 2:3. No, Colossians. Колоссянам 2:3. Colossians 2 verse 3. Okay. Paul wrote, "In whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge." He was talking about Yeshua, Messiah, of course. Именно в нем сокрыты все сокровища мудрости и познания и речи Иешуа Мессии. Okay. From this point on, и с этого момента we will analyze several New Testament Greek words. Мы рассмотрим несколько греческих слов из Нового Завета, related to defining what is counsel and what is care as a believer. Которые говорят о том, что такое совет и что такое можно сказать, консультирование для верующих. As we do this, I hope we will get a much broader picture. И благодаря этому я верю, что мы получим более широкую, обширную картину. On the definition of what it means to be to do pastoral care. В отношении пасторской опеки. Okay, the first one is gnom, which means to know. Gnom. Первое слово это gnom. Okay, которая обозначает знать. To know. It, to know, to perceive, or to reason. Знать, понимать, рассуждать. In its application, it refers to a view of judgment or opinion. И применяется оно чаще всего к выражению мнения или рассуждению или же осуждению. As what should be done to resolve situation or an issue. То есть что мы сделали для того, чтобы разрешить ситуацию? In its broad sense, it means to do something as a result of knowledge. В более обширном смысле это означает сделать то, что-то на основании знания. Okay, Luke uses this word in Acts.
Лука использует это слово в книге Деяний. Acts chapter 20, verse 3. 20 глава, 3 стих. And there he spent 3 months, and when a plot was formed against him by the Jews, as he was about to set sail for Syria, he determined, Kanom, to return through Macedonia. Which chapter? Acts chapter 20, verse 3. Verse 3. Okay. Acts chapter 20, verse 3. 3 стих. Yeah. Лука писал Деяния, если вы помните. Can you read again, please? Okay. And there he spent 3 months. And when a plot was formed against him by the Jews, as he was about to set sail for Syria, he determined, Кном, to return through Macedonia. Где пробыл 3 месяца, и как раз перед тем, как он собирался отплыть в Сирию, иудеи составили против него заговор, и он решил отправиться в Сирию, пройдя снова через Македонию. Where is Кном? Because we have another word. He determined to return through Macedonia. Он решил, или как там все пришло ему на мысль, вот это кном. Okay. It should contain some idea of, okay, through some form of knowledge, he decided not to go that way, but to go another way. То есть, получив определенное знание, он решил не идти таким путем, а отплыть другим путем. And you will need that sort of knowledge at some point. И нам необходимо будет такое знание в определенных моментах. Чтобы иметь возможность решить, что нам действительно необходимо делать. Okay, the next word. Следующее слово. Is bole, which means advice or plan. Bole. Bole. Yeah. Следующее слово это bole. Оно обозначает it means. It means advice or plan. Это оно обозначает совет или план. It's determining a course of action. То есть определение порядка событий или действий. It can be also interpreted as counsel. Также оно может переводиться как совет. Piece of advice. Yes. Or to resolve a matter. Консультирование или же разрешение спора или проблемы. It's used concerning the counsel of God. Оно используется для описания совета Бога. And also the counsel of men. И совета человека. Okay, in Luke. In Luke chapter 7, Луки 7, verse 30. 30 стих. Luke chapter 7, verse 30. 30? 30, yeah. Okay. 30. Луки 7, 30. But the Purim and the Torah teachers, by not letting themselves be immersed by him, nullified for themselves God's plan. Апрушим и учителя Торы, не приняв от него погружения, отвергли Божий замысел в отношении себя. Okay. They, God had a plan for salvation, у Бога был план спасения, and we can ignore it. Но мы можем его игнорировать. Okay. That's the counsel of God. Это Божий совет. Okay. The counsel of men. Совет человека. Luke 23:51. Луки 23:51. Luke 23 and 51. Луки 23:51. Okay, and there it says, and he had not been in agreement with either the Sanhedrin's motivation or their action. He came from the town of Ramathaim, a town of the Judeans, and he looked forward to the kingdom of God. Не был согласен ни с намерениями Сангедрина, ни с его действиями. Родом он был из Раматаима, города Иудеян, с нетерпением ожидал Божье царство. Okay, and this word here is agreement then in the English translation. Вот это слово не был согласен. Okay, are we clear on that or is it a little bit too unclear? Да.
Yeah, they just asked about the word in another translation. Не был согласен, не участвовал в совете или как там в вашем переводе. Okay. Да. Okay, another example can be found in Acts 27, verse 42. Деяния 27:32. To understand the definition. Чтобы понять. And the soldiers' plan, Bolle, was to kill the prisoners and that none of them should swim away and escape. 27:32. So they had consulted together. Тогда Acts 27:42. 42 стих. Солдаты решили было убить узников, чтобы ни один не мог уплыть и скрыться. Okay, so the soldiers had consulted together to make a plan. Решили вот это слово, то есть они как бы собрали совет. Okay, in pastoral care or pastoral counseling. И в пасторском консультировании или пасторской опеке. It's important that you make a plan. You make a plan of action. How are you going to accomplish this? Важно составлять план действий также. So once you have defined the problem, и когда вы определили проблему, then you need to define how you're going to deal with that problem. Нужно понять также, как и решить эту проблему. Okay, we're going to come to some of the solutions later on, but мы еще поговорим о решениях проблем. Paracelsus. Again, please. Paracelsus. Paracelsus. To call along one side. Призывать на свою сторону. It means to bring someone in who can give counsel, comfort, and encourage. Это значит призвать человека, который кого-либо, кто может дать утешение и совет. It also has the meaning of advocate in someone's behalf. Также это означает быть адвокатом от имени от чьего-то имени. In 1 John. 1 Иоанна. 1 John 1:21. 1 Иоанна 1:21. 1 John 1:21. Oh, sorry. No. No, it's wrong. Ошибка. Just one second. Error. 1 John 2:1, sorry. 1 Иоанна 2:1. 1 John 2:1. Are you sure? My children, I'm writing these mm-hmm. things so that you won't sin. But if anyone does sin, we have Yeshua the Messiah, the Tzadik, who pleads our cause with the Father. Дети мои, 1 Иоанна 2:1-2. Дети мои, я пишу вам все это для того, чтобы вы не грешили. Если же кто все-таки совершает грех, у нас есть Мессия Иешуа, цадик, ходатайствующий за нас перед Отцом. Okay. In that sense it's used. И вот это слово используется именно в этом смысле. John used it. Ходатайствует, да. John used it as a John used it of the Holy Spirit as a comforter or helper. The Holy Spirit. Yes, in John 14:16. Ah, so okay. Because I think you're still talking about 1 John 2:1-2. No, I have moved. Because they have a question about this second verse in 1 John 1:2. Because John the verse, the word he's interceding. Do you mean this? Yes. The word interceding, yeah. Yeah. Вот это слово ходатайствует, это вот это параклесис. Or it's actually it's translated as tazidik, yeah? Interceding? In Stern's translation. You mean Yeshua the tzadik? Yeshua my Messiah the tzadik. Tazidik. Yeah. It's translated in the Hebrew, not in the Greek, okay? Yeah. Yeah, but then it says who is interceding? Interceding for our cause with the Father. Yes. Yeah. Okay, so that's the context of it. Okay. That it's someone that comes alongside and helps resolve a problem or an issue. Как там в синодальном праведник или как там ходатайствует?
Okay. Вот, и вот этот праведник, то есть это тот, кто как раз приходит на нашу сторону и от нашего имени ходатайствует, как адвокат. Okay, is it clear now? Yeah. Wonderful. Also in John 14:16. Иоанна 14:16. John uses the same word to describe the Holy Spirit as comforter or helper. Иоанн использует то же самое слово для описания Духа Святого как утешителя. Фронео. Следующее слово это фронео. You okay? To think. Думать. Okay. Фронео или фроонео. It means that we need to use the intelligence that God has given to us. Это значит, что мы должны использовать интеллект, который Бог нам дал. It contains also the idea of thoughtfully reflecting on moral considerations. Сюда включено размышление и обоснование каким нашим действиям. Paul used it this way. Павел это так использовал. For those who are according to the flesh, set their minds, phroneo, on the things of the flesh, but those who are according to the Spirit, the things of the Spirit. Romans 8, verse 5. Римлянам 8:5. Поскольку те люди, которые отождествляют себя со своим старым естеством, занимают разум заботами старого естества, а те, кто отождествляет себя духом, занимают свой разум тем, что от духа. То есть вот это занимает свой разум, размышляют. Вот это слово фронео. Okay. For a moment. In verses 6 and 7, в стихах 6 и 7 эта тема продолжается. One's mind controlled by the old nature is death, but having one's mind controlled by the Spirit is life and shalom. Если разум руководим старым естеством, это смерть, но если разум руководим духом, это жизнь и шалом. For the mind controlled by the old nature is hostile to God because it does not submit itself to God's Torah. Indeed, it cannot. Так как разум, руководимый старым естеством, враждебен по отношению к Богу, поскольку он не покоряет себя Божьей Торе, в действительности он и не способен на это. So, as I said before, it becomes a balance issue. Как я уже сказал ранее, это вопрос баланса. Okay. We need to use the talents and the things that God has given to us. Мы должны использовать таланты и то, что Бог нам дал. But we also need to allow the Holy Spirit to guide us and lead us. Но мы также должны позволять Духу Святому вести нас и направлять нас. And if we identify only with the things of this world, если мы отождествляем себя только с этим миром, then we will not be good caregivers or counselors in our ministry. Тогда мы не будем хорошими советниками в нашем служении. Okay, we need to identify with the Spirit. Нам нужно отождествлять себя с Духом. Okay, and allow the Holy Spirit to work through us. И позволять Духу Святому действовать через нас. But we also need to think carefully. Но также мы должны взвешенно обдумывать. The next one is nothesia. Nothesia. Come again, please. Nothesia. Nothesia. Okay. Вот видите, а мне думать легко было. А вот nothesia. Okay. Put into the mind. То есть вложить себе в разум. Okay. Nothesia is a very key word. Это ключевое слово. In understanding how to use and what it means. To have a biblical perspective on care, Christian counseling. В понимании того, как пользоваться библейским взглядом на консультирование. Okay, in Titus. No. Okay. Titus. Tita. Titus.
Послание к Титу, первая глава. They must be silenced because they are upsetting entire households by teaching what they have no business teaching and doing it for the sake of dishonest gain. 11 стих. Их следует заставить замолчать. Они разрушают целые семьи, проповедуя или уча то, что не следует. Делают это ради постыдной наживы. In the English sense here it's been used, the two word is teaching, by putting something in someone's mind. То есть вот это слово, которое там используется, какое в синодальном смысле? Проповедуя или уча. Да, вот это слово, оно на самом деле в греческом обозначает вкладывают эти мысли в разумы других людей. Okay. It's good to look at how a word is used in scripture. Очень важно смотреть, как слово используется в Писании, to be able to better understand, чтобы лучше понимать really means. Изначальное значение. Okay. In Titus chapter 3, verse 10, 3 глава, 10 стих, тоже послание к Титу. Warn a divisive person once, then a second time, and after that have nothing to do with him. Избегай того, кто после первого и второго предупреждения продолжает вызывать раскол. Okay. Что в разумлении? Someone who brings division is the thing here. Okay. Just a second. A different translation. Какое у вас слово? Ну хорошо, в разумлении. Okay. You okay? So the word here is in English translation is divisive, someone who brings division by planting thoughts. Yes. Ага. То есть вот то, что переведено, какое окончание стиха? Тут вызов. Окончание стиха. Ясно. Смотрите, там написано так, что избегая того, кто после первого и второго, неважно, в разумлении или предупреждении, продолжает вызывать раскол в общине. И вот это вот вызывать раскол в греческом написано тот, кто вкладывает такое мышление в разум других людей. Okay. Мышление, которое вызывает раскол. Next one is Ephesians chapter 6. Ефесянам 6. Verse 4. 4 стих. Отцы, не раздражайте своих детей и не вызывайте у них негодования, но воспитывайте их, руководствуясь Господней дисциплиной и наставлением. Okay, here in English translation the word is guidance. Здесь прочитайте в синодальном переводе. Okay. Just a second. This is the same word being used in different ways. I mean, because they use different translation. Ясно. Вообще этого слова тоже нету. Ну, руководствуясь там. Вот то, что я прочитал, руководствуясь Господней дисциплиной и наставлением. Okay. И здесь то же самое слово. То есть вкладывайте в их разум Господню дисциплину и наставление. Вот так. Okay, are we with us? Yeah, because the Orthodox translation don't use even these words. There is no even idea in some verses that there is some word that you're talking about. Okay. But it's important to understand how a word is used in scripture. Нужно понимать, очень важно понимать, как слово используется в Писании. To give you a total view, okay? Чтобы иметь общую картину. The next one is 1 Corinthians. Следующее, 1 Коринфянам. 1 Corinthians chapter 4, verse 14. 4:14. Открывайте, пожалуйста, сразу, чтобы мы сравнивали. I'm not writing you this to make you feel ashamed, but as my dear children to confront you and get you to change.
Я пишу это не для того, чтобы пристыдить вас, но обращаюсь к вам как к своим любимым детям, чтобы вы изменились. Okay, confront. Вот вразумляю. Слово вразумляю. Окей. Окей. In 1 Corinthians chapter 10 verse 11. 1 Коринфянам 10:11. Okay. These things happened to them as prefigurative historical events, and they were written down as a warning to us who are living in Ахрит Хаямин. Все это происходило с ними во время исторических событий, ставших прообразами, записанных в качестве предостережения для нас, живущих в Ахрит Хаямим. Okay, warning. Как там, предостережение. Наставление, предостережение, да. Acts 20, verse 31. Деяние 20, 31 стих. So stay alert, remember that for 3 years, night and day, with tears in my eyes, I never stopped warning you. Так, будьте же бдительны, помня, что 3 года, денно и ночно, я непрестанно предупреждал вас, моля каждого со слезами. Нет. 20:31. Учил, вразумлял, предупреждал. Прекрасно. Антон будет преподавать греческий. Okay, I think that's enough. There are several other texts here, but it gives you a basic idea of how the word is used in scripture. На этом остановимся, но просто есть еще другие стихи, которые говорят об этих словах. Просто я хотел вам дать понимание использования этих слов в Писании. Okay, nothotheia is frequently used with didakosk. Okay, nothotheia is frequently used with didasko. Didasko. Используется часто со словом «дидаско». To teach. It's not a disco, it's didasco. Не диско, а дидаско. Адидас, да. It's to teach. А оно переводится как «учить». In that sense. Now, these two words put together. И когда эти два слова... Okay, nos, mind... Which word? Nos, nothesia. Nothesia или nos. Is two words. Разум. Nos, mind. And tithemei. И слово tithemei. To put. Вкладывать. Okay. Consequently, it literally means to put in mind, to bring back to your attention. Вместе это словосочетание обозначает вкладывать в чужой разум или давать, налагать свое понимание. Okay. So, it's bringing people back into, or bringing back, reminding them, yeah, this is probably the best way to put it, reminding them of the things that they should already know. То есть то, что часто используется в Новом Завете как вразумлять, это значит в греческом часто обозначает возвращать людей к воспоминанию или пониманию того, о чем они и так уже знают. Or to bring something to them, which they do not already know. Или же открывать им то, чего они еще не знают. Okay. In Galatians 3, verse 16. Колоссянам 3:16. Let's just go there, Galatians 3:16. Сейчас проверим, или это Колоссянам. Let the word of Messiah in all its richness live in you as you teach and counsel each other in all wisdom. And as you sing psalms, hymns and spiritual songs with gratitude to God in your heart. Пусть слово Мессии во всей своей полноте обитает в вас, а вы при этом учите и наставляете друг друга со всякой мудростью и пойте псалмы, гимны и духовные песни с благодарностью Богу в своих сердцах.
Okay, here it's in the beginning where it says, in all richness live in you as you teach, not the say. Yeah? Вот это слово «учите» или «учите», да? Это вот это слово «нафесея», «наставляете», «учите». And here it's very specifically talking about our dealings with each other as believers, as brothers and sisters. И это слово используется в контексте обучения или взаимодействия между собой братьев и сестер. Okay, it's not just talking about someone who has perhaps a special function as counselor or someone who guides. Здесь не говорится о человеке, который имеет особую функцию консультанта или лидера. Or even the pastor as a leader of a church. Как лидера церкви. Или общины. It's talking about us as individuals working together. Здесь говорится о нас как о личностях, которые взаимодействуют вместе. That we need also to be able to do this. Что, чтобы мы также сами по себе могли консультировать друг друга. It does, this word is also used as a specific function of ministers in Galatians 1:28. Это слово также используется для описания отдельных лидеров Колоссянам 1:28. Colossians chapter 1. Колоссянам 1:8. Just a moment. No, sorry, you said 28. Сейчас. Yes, 28, sorry. Да, 28, все правильно. It's 28, yeah. I'm sorry, I got confused here a little bit. It's okay. I'm blaming my flu and cold because my mind is not working as fast as it used to work. Говорит, всему виной простуда. Okay, 28. We, for our part, proclaim him. We warn, confront, and teach everyone in all wisdom. Okay? Мы со своей стороны, провозглашая о нем, предостерегаем, смело наставляем каждого со всякой мудростью, чтобы представить каждого человека как достигшего цели в единстве с Мессией. In this aspect of Dothasea here, you have all of these elements. И здесь, касательно вот этого слова «нофесея», присутствуют все элементы, о которых мы говорили. Messiah, здесь говорится о провозглашении послания Мессии, wrong, о предупреждении, когда что-то идет не так, о также здесь говорится о конфронтации, которая также присутствует в пасторской опеке. Okay. Nothesia means to have a corrective influence on someone. И так нофесея также обозначает влияние, которое помогает исправиться другому человеку. With the goal. И цель этого влияния. Sorry, just a minute. On someone with the goal being the correction of the mind. Исправление мышления. Okay, so we all have different ways of thinking about things. У каждого из нас есть есть различия в мышлении или в восприятии определенных вещей. But not our thinking is not always correct. Но наше мышление не всегда правильно. Okay, we can think that everybody is talking about us when nothing is really happening. И нам иногда кажется, что кто-то нас обсуждает, хотя это на самом деле не так. We can have also in our mind, I'm not able to do this because of this or that. Или же мы имеем такое мышление, что я не способен сделать что-то по какой-либо причине. And that way of thinking can be incorrect. И такое мышление может быть неверным. So there needs to be correction. Поэтому необходимо исправление. It affects then the will, the choices that you will make. Потому что это влияет на наш выбор, на нашу волю. Which then also leads to behavioral change. И также меняет наш характер. Okay, do you understand what I'm trying to get at here? Вы понимаете, о чем я говорю? Okay, if our mind tells us something, если наш разум говорит нам что-то, we will not be able to do it. Что мы не сможем что-то сделать, okay. То так и будет. If, yeah, no, I said that wrong.
Yeah, I got it. You got it. Okay. If our mind says something that we cannot do, that means that we cannot do that. Yeah. Or we won't do that. Yeah, exactly. So if we once get a correct way of thinking about things, если же наше мышление может исправиться, a biblical way, и стать соответствовать библейскому мышлению, the truth is in the scripture. Потому что в Писании есть истина. Yeah. What anybody else says is questionable. Тогда мы будем понимать, что то, что говорят окружающие, это под вопросом. But what scripture tells us, но то, что говорит Писание, is the truth, это истина. And we need to set our minds on that fact. И нам нужно сконцентрироваться на этом факте. And then we can live healthy and well. Тогда мы можем жить здраво. Once that happens, our behavior begins to change. И когда так происходит, наш характер меняется. We realize that some things are wrong and incorrect, and we make the corrections. Мы понимаем, что что-то не так, что-то неправильно, и мы исправляем. It's also to call into view the things that are wrong through a process based on instruction and training. Okay? It is also to call into view the things that are wrong. Это также обозначает, что мы начинаем рассматривать то, что неправильно. Through a process based on instruction. Через призму процесса, который основан на. And training by word, encouragement, warning. На слове ободрения, предупреждения и учений Писания. Okay, there are three different dimensions involved in this. Здесь затронуты три разные сферы. Okay. First of all, that there is something wrong in the person. Первое, что-то не так в самом человеке. An obstacle or blockage that needs to be overcome. То есть есть какое-то препятствие, которое нужно преодолеть. Scriptural example is Titus 3 verse 10. Титу 3:10. Это один из примеров. Titus 3 verse 10. There we go. Warn a divisive person. We've already had this text. Мы уже читали. Once, then a second time and after that have nothing to do with them. Избегает того, кто после первого и второго предупреждения продолжает вызывать раскол. Okay, they have something, a mindset, a way of thinking, which is totally wrong. То есть что-то у таких людей в мышлении абсолютно неправильно. And the object would be to help them to understand that that is the case. И целью будет донести этим людям, что в этом проблема. Therefore, bring a change in their thinking. Тогда можно будет совершить изменения в их мышлении. And then also in their behavior. И также в их поведении. Okay. Secondly. Во-вторых. Verbal processes are used to write the problem. Okay. Colossians 3 verse 16. Колоссянам 3:16. Okay, let's take the example. Colossians 3:16. Речь о том, что вербальная или словесная истина, она также внедряется в наше мышление и меняет его. Пусть слово Мессии во всей своей полноте обитает в вас, а вы при этом учите и наставляете друг друга со всякой мудростью и так далее. Okay. So there's a process, a verbal process of speaking out things. Только, то есть это вербальный процесс, когда мы проговариваем или произносим определенные вещи. Sometimes we just by reading something or knowing something. Иногда читая что-то или зная что-то. We don't sort of, it doesn't seem to click in us and we don't get there. Не всегда что-то, не всегда это нас меняет и не всегда мы понимаем, о чем речь. But if you speak it out, но когда мы произносим это, then something else begins to happen in your life. Порой определенные здравые вещи происходят в нашей жизни. The spoken word is very powerful. Слово произнесенное имеет огромную силу. Okay. The next point is third, correction is always to benefit the client.
И следующий момент — это то, что исправление, оно всегда идет на пользу тому человеку, который пришел к вам с проблемой. 1 Коринфянам 4:13. Okay. I'm not writing this to make you feel ashamed, but as my dear children. Oh, sorry. 1 Corinthians 4:14. 14 стих, извините. To comfort you and get you to change. Я пишу это не для того, чтобы вы чтобы пристыдить вас, но обращаюсь к вам как и к своим любимым детям, чтобы вы изменились. Okay. So if you have to in the context of pastoral care or counseling, если в процессе консультирования или пасторской опеки correct someone, вам нужно исправить кого-то, your correction should always be to benefit that person. Ваше исправление должно быть всегда направлено на пользу этому человеку. Unfortunately, some of us always want to be right. К сожалению, многие из нас или все мы хотим быть правыми. And then we bring correction onto someone. И когда мы исправляем кого-то, not to make them better, but to make us look good. Мы этим самым не хотим помочь человеку исправиться, но мы хотим, чтобы мы хорошо выглядели. This is the wrong approach in pastoral care and counseling. И это неправильный подход в пасторской опеке и консультировании. We should always seek out what is the best for whoever we are dealing with. Мы всегда должны стремиться и искать лучшего для того, кого мы консультируем, чтобы они имели от этого пользу. Речь не о нас, когда мы задействованы в пасторской опеке или консультировании. Цель — это люди, которых мы консультируем. Мы должны вернуть их в эти отношения с Богом, чтобы они жили полной жизнью. То есть наш объект привести в состояние, где они смогут получить наибольшую пользу. Okay, so, having said all of this, сказав все это, I'm going to try and put it together. Я попытаюсь все это теперь суммировать. Pastoral care or counseling. Пасторская опека или консультирование. Is a process. Это процесс. For bringing needed change. Процесс обеспечения необходимых изменений или перемен. In an individual. В людях. For the better. Для их пользы. Okay, so that they're better from it. Чтобы они получили от этого пользу, so that it improves them, so that it, чтобы они исправились. Okay. It deals with, и это касается information, сюда включается информация, learning, обучение and involvement from others. И привлечение других людей. Okay. That means it's not always something that you can do on your own. То есть это значит, что не всегда мы должны действовать сами по себе. Самое лучшее консультирование, которое я когда-либо видел, оно всегда происходило в командах. Now, if everything is okay, a husband and wife make a very good counseling team. Я скажу также, что муж и жена, они могут составлять хорошую команду консультантов. Yeah. I'm not so much in favor of individual counseling, if you like. Я не очень ободряю индивидуальное консультирование. Okay, there's a place for that. Хотя это тоже имеет Sometimes место. It's also necessary. Иногда это важно и Some нужно. People will not open up in a situation where there is more than one. Некоторые люди просто не будут открываться, если будут участвовать более одного человека. Okay, so it deals with information. Итак, еще раз, сюда включается информация. Learning, обучение and involvement from others. И участие других людей. Another major component еще один важный элемент deals with the thinking patterns of the mind, касается образа мышления, that subsequently leads to behavioral, который приводит к поведению, emotional, к эмоциональному, spiritual, духовному, and relationship changes. К эмоциональной, духовной перемене. What makes it different from the world? И какое отличие от мира? The world's type of
pastoral care or counseling. От мирского консультирования. This is what you sometimes have to be careful of. That there is outside Christian or believer circles, there is those who call themselves pastoral care or pastoral counseling. Потому что тут еще отмечу, что нужно быть осторожными, потому что мирские подходы, они также могут себя назвать пасторской опекой или консультированием. Но у них нет основ систем верующих людей. So the difference should be, и какова разница должна быть? Какая разница должна быть? It is grounded and founded and has a foundation. Консультирование, оно имеет своим основанием. In Messiah and his revelation through the Мессию и его откровение через слово, через Писание. Okay. I think that's enough for today. Я думаю, на сегодня хватит. I don't know what time. Отлично. Ah, there is a question. Yes, there may be questions, yeah. Он сказал так, что если приходит неверующий, мы должны сделать так, чтобы он стал верующим. Да, да. Вот. А если он не хочет. Не хочет, но хочет консультирование. Да. What if you said that when we provide this kind of care, pastoral care, if a person comes and he's not a believer, you said that we should make sure that he becomes a believer. But if he comes and he doesn't want to become a believer, is it reasonable to continue this counseling? I think you have to be careful. Я думаю, что нам нужно быть внимательными и осторожными. And you have to monitor what happens. Нам нужно оценивать, что происходит. Because I've had cases where people, non-believers have come. Потому что в моей практике были случаи, когда приходили неверующие. And the only thing that they've done in the end is absorb a lot of my time and energy. И в итоге они просто забрали у меня много сил и энергии. Without any results. И времени. И никакого результата не получилось от этого. Because they were not prepared to take the steps. Sorry? Because they were not prepared to take the steps. Потому что они не были готовы осуществлять те шаги, that were necessary to bring about results. Которые были необходимы для результата. In other words, if I told them to do something, то есть я им говорил что-то делать, 9 times out of 10 they wouldn't do it. И в 9 случаях из 10 они не делали ничего. And therefore it defeats the purpose. Поэтому это как бы привело к полному полной неудаче. Sometimes it can work. Иногда это может сработать. But like I said, you need to monitor the situation. Но, как я сказал, нужно оценивать ситуацию, исследовать ее. Are you getting results, or is it just absorbing a lot of your time? Вы идете к какому-то результату, или это просто трата времени и сил? Okay. Сейчас Виталик просил. Да. Классический вопрос. Приходит пара, один из них 100% не прав, и считает, что второй должен измениться. Его совет. Let's say there is a case when the couple comes to a counselor and one of them is 100% wrong, but this person that is wrong, he thinks that the other one should change. What would you advise in this case? The possibility of someone coming to you with one of them being 100% right is null. Вероятность того, что придут двое, и один из них 100% прав, а другой 100% не прав, равна нулю. There is no possibility of that. Такой вероятности нет. There are always two sides. Всегда есть две стороны. And you can have cases like this. People come. И, конечно, могут быть такие случаи, когда люди будут приходить. And they think they're 100% right. И они думают, что они на 100% правы. One of your first objectives is to show them that they're not. И первая задача — показать, что это не совсем так, что они не совсем правы. То есть он
пришел муж с женой, и он конкретно скажет жене, что ты не прав? Нет, консультант должен сказать тому, кто считает, что он прав, что не совсем он прав. Так задай вопрос. Так, если, допустим, жена говорит, вот я вот хороший, он должен измениться, и он конкретно скажет жене, что ты, извини, ты не права? Консультант должен сказать. Ну, консультант скажет? Да. То есть он так советует? Да. Ну, his question is like, so if this person that thinks, подождите, пожалуйста, люди добрые, if one person says that I'm 100% right and I'm sure, so the counselor should say, I'm sorry, you're not right. Look at this and this and this, right? Yes. Да, он это имеет в виду. Ладно, это уже потом поговорить. Because it's basically just not possible. Потому что так, ну, это невозможно. There is always somebody, there is always something. Всегда есть у кого-то есть все-таки тоже какая-то проблема. And you have to pray for wisdom. Нужно молиться о мудрости. And spiritual insight. И духовном видении. To be able to discern what is the issue. Чтобы различить, в чем проблема. Так точно. Не, вопрос. Да. У Антона проблема. А, не проблема, не вопрос. Но вот есть пасторская консультация, есть ли там грань? Вот, например, вот у меня два примера. Первый пример, это когда пастор посоветовал в выборе спутницы жизни одному, и потом у них что-то не пошло, и он осуждал пастора, что это он посоветовал. А второй момент, это был в моей жизни, когда мне пастор запрещал ехать учиться сюда, в LGBI, из-за чего меня исключили из церкви, той, где я был. Mm-hmm. Но я знал, что у меня откровение от Бога. Вот где грань пасторской консультации? Okay. The question is, where is the edge of this counsel? Because there were two cases. In one case, the counselor, he advised another person to get married or to start a relationship with another person, and they just broke off, and this person, he just condemned this pastor, this counselor. The other case, that his own pastor, he forbid him to come here and teach. And because he didn't listen to him, he was excommunicated from the congregation. So where is the edge of this counsel? Where is the bottom line? Well, I think it went wrong with giving advice on who you should marry. Ну, в первом случае, конечно, неправильно то, что советуют, на ком там жениться или с кем отношения строить. Неправильно, да? Неправильно. That's not necessarily the job of a counselor. Это не задача советника. Можно помогать в взаимоотношениях, в проблемах взаимоотношений. Но такая конкретика, что вот этот человек должен жениться или выйти замуж за вот этого, это, естественно, за гранью совета. Это брачное агентство называется. Ну, для меня. Это мое мнение.